Всем привет. Вот. Снял еще одно видео. Вот наш навес идет к беседке. Вот беседка со всеми строениями своими. Вот. Здесь у нас соединяется навес с беседочкой. Снизу будем зашивать ветровую уже металлом. Вот. Вот. Здесь можно зайти. Вот. Такая беседочка. Тут уже повесили одну люстру. Вот такого типа. Вот такие бра висят. Вот. Тут у нас проход. Еще одна дверь. И можно зайти в мангальную зону. Печка под казан. Мангал, раковина. Тут вот есть даже хозпостроечка. Вот. С этой стороны у нас туалет. Вот. Туалет. Тут установили раковину. Вот. Такой получился шикарный туалет размерами. Вот. Крыша уже начала делаться. Кровля. Крыша сложная. 21 скат. Вот навес получился. Только 7 скатов. Вот здесь еще сложности то, что это все части крыши, они с друг другом соединяются. То есть тут у меня получается сколько? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 яндов на ней. Как бы. Ну вот как-то вот такой дворик получился.